разрешали работать налево, а он за это обшивал начальство все сапогами со скрипом. Начальника милиции, горсовета. Причем, чем выше начальник, тем сильнее был скрип. В общем, фельетон был очень смешной. Весь город жил этим фельетоном. Мы только вышли на сцену, постояли, он так на носочках стал. Что такое? Что ты не начинаешь? Я говорю, что-то у тебя туфли скрипят. Не шил ли ты у этого сапожника? Уже дальше не...